сами. Ну, то есть сами стали частью вируса, то фактически это реклама вирусная. У вирусной рекламы, хоть на первый взгляд тяжело это поверить, есть некая теория. Есть у этой вирусной рекламы два генеральных теоретика. Один Сет Годин, его книга на тему вирусной рекламы называется «Идея вирус», выпущена в издательстве Питер и на самом деле не выпускается уже на протяжении пол лет все причем ну то есть я активно рекомендую все кто продает книги плачу где мы ее возьмем Питер почему-то морозится, и, ну, соответственно ее нет Ну и второй маркетолог э, ну маркетолог он журналист главный э, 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 у него есть книжка замечательная переломный момент э, где он исследовал распространение ви, э, ну вирусной рекламы э, в, в Америке на основании венерических заболеваний mm -hmm. на самом деле то есть Благодаря тому, что там есть огромный спектр статистики, всем известно, кто эти люди, чем они занимались, где они жили, с кем контактировали, то э, на самом деле он говорит, что ну, всем же известно, э, кто знает э, расшифровку аббревиатуры ОБС. А кто не знает, подождите. Ну, то есть уже бабок стало мало, да, то есть бабки все за интернетом сидят уже, там, фильмы смотрят. На самом деле, да, одна бабка сказала, то есть она существовала, Немиров использовал вирусную рекламу еще в 1886 году. Нанял пять молодых человек, которые ходили по барам, Шустов, Шустов, да, Немирова не было, Шустав. Да. Шустов, и ходили по барам, били морды в тех ресторанах, где не было коньяка Шустов. То есть они спрашивали, коньяк Шустов, никто не знал этот коньяк, он был там новинкой, и, соответственно, они там Пили морды, потом в газетах печатали, произошел необычайный инцидент, и после этого как бы Шустав раскрутился, рекламировался уже медийкой. Мы в частности украинская баннерная за медийную рекламу. Но в то же время очень любим вирусные. На тему вируса я прочитал где-то 20 докладов, здесь два в Петербурге. Вот. Давайте посмотрим, какие составляющие есть у вирусных роликов. И вот первый, первый слайд показывает тренды. Тренд уязвимость, тренд диалог с потребителем и изменяемость. А все вообще видны эти типа, блоки. Ну, а то я хотел ролики показать, я и буду их показывать. А я? Ярко. Ярко, а ну попробуем. Не знаю, спасет ли моя яркость? Нужно включить на вот этом устройстве. А будет ли вирусным, если я его сломаю еще? Да? Вот. На самом деле понятно, что что такое уязвимость? Если вы хотите свой бренд рекламировать с помощью вирусной рекламы, вам нужно создать некую уязвимость, чтобы пользователь за вас переживал. В частности, когда вся Украина переживала за нас в связи с инфосторонной, мы были уязвимы, и поэтому всем пользователям было легко выражать нам сочувствие, вообще о нас заботиться и прочее, прочее, прочее. Соответственно... Очень мало брендов готовы рискнуть своей репутацией и сказать, что вот мы на самом деле уязвимы. Иногда проще подставить какую-то звезду, создать для нее уязвимость и на этом отыграться. Одни из самых известных вирусных роликов, это ролики BMW с Мадонной. Кто, кто видел? Где ну, достаточно, ну значительная часть аудитории, там где Мадонна, значит ее колбасят в BMW, выбрасывают перед операцией облитой чашкой кофе. И, соответственно, папарацци ее фотографируют. она, До этого она была редкой стервой, все, соответственно, ее успели полюбить, то есть возненавидеть. И после этого у нее создается уязвимость, при этом автомобиль BMW выглядит как супергерой. Ну, потому что он показал все с лучшей стороны, а, а уязвимость создали какого-то у, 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 у другого персонажа. Дело с потребителем это некая надежда на взаимоотношения. То есть с неким предметом. В частности будет показан ролик с Volkswagen, кто видел, там есть ребенок с Volkswagen общается. И э, изменчивость это некая способность бренда подстраиваться по текущей ситуации. Очень много роликов вирусных свят, снято уже постфактум. Когда некая смешная ситуация произошла, а компания использует ее в своих интересах. В частности, один из самых известных таких э, примеров это ментас и кока cola Какие-то красавцы засунули ментас Кока-Колу. Она начала фонтанировать они сняли несколько роликов, после чего Кокова решила на этом нажиться э, и решила купить эту команду. Параллельно эту команду захотел купить Ментос. Они там подрались, выигрывал Кока-Кола, э, а Ментос создал некий институт исследования необычных физических явлений. Что, в принципе, то же самое, но, но в целом, то есть белые люди в палатах после этого на протяжении двух лет фонтанировали Кока-Колой под бурные аплодисменты всего интернета. Но суть в том, что это, это не подсмотрели. Как будет показано дальше, там есть ролики, снятые зарубежными авторами для русских компаний, а есть снятые студентами. И иногда и те, и другие отлично. То есть можно поручить зарубежным людям снимать, а можно студентам поручить и то, и другое одинаково хорошо. В целом, по поводу уязвимости, можно создавать уязвимость непосредственно и у потребителя. Ну вот первый ролик, сейчас попробуем его показать. Пошел звук. вообще мой любимый ролик, он там достаточно древний, но я думаю, что вряд ли его видели. Hi to E3 это, uh, это uh, be... игровая конференция, это разработчик. Yes. Uh -huh. Ну, я тут выступлю с сурдопереводом, а рассказываю, что мы, они разработали мегаролик про кролика. Вот на, на заднем плане, кто видит, появляются кролики. to present you the story, the characters and uh, all the new features that will be in rayman 4. Uh, first of all, the big feature will be the fact that <laughs> <piece> you <laughs> it. <laughs> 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 Ситуация какая? Разработчик совершенно ну, в, в, в рамках, но тут интересно еще переключение форматов. Первый формат, каждый разработчик снимает о своих успехах для да, айфри. Некое интервью о том, как они там вообще достигли успехов. Тут ничего не предвещает подвоха, все начинают смотреть, я лично начинал смотреть, но люблю кроликов. Разработчик рассказывает, как он программировал, как вот ну, я смотрю на офис, появляются эти кролики. После того, как кролик показывает, что типа давай убиваем, становится понятно, что сейчас они него замочат. Они вначале валят оператора, видно, что он падает, и уже снимает с пола. И потом значит, бьют разработчика. Сам факт того, что ну, там сама игра такая о том, что кролики захватывают мир и человечество с ними борется. Но по факту все очень весело смешно и уязвимость создается у разработчика. Да? То есть при этом все понимают, что игра кролики это меха круто, никакой уязвимости у игры кроликов нет, а именно у разработчиков уязвимость не страшна для компании. Да? То есть... <соспитут> <соспитут> так, пойдем дальше. дальше, дальше, дальше. По сету Годину. Виру... Значит, три составляющих вируса, которые должны быть. Первая составляющая это то, что вирус должен попасть в вакуум. То есть должны быть некоторые Э, э, ожидания пользователей, которые не нашли до этого реализации, не реализованы. Э, кто скажет, какие были нереализованные не ожидания э, в предыдущем ролике? Крови за... мало. Ну да, некий садизм, да, наверное. То есть вот разработчик такой чистенький, что-то рассказывает об успехах. Ну, вообще, пора его мочить. Ну, возможно, не знаю. По поводу простота. Да, ну, то есть, э, в реальности, несмотря на то, что ролики распространяются в интернете, они все равно должны быть настолько простые, по идее, чтобы их можно было рассказать. Когда люди рассказывают друг другу, адская белочка, да, все знают, что это адская белочка,